У наступні 10 хвилин я пропоную вам побывать на міжнародній специализированной виставці Зброя та безпека-2014, яка в у Києві наприкінці вересня. нами на выставке представлен облегченный боевой модуль. Имеет на вооружении НСВ танковый пулемет 12,7 калибра, автоматический гранатомет калибра 40 мм стандарта натовского. Вот, скорострельность нашего гранатомета до 400 выстрелов в минуту. Прицельная дальность 1500 метров. Масса ее достаточно легкая, 280 килограмм, что позволяет установить абсолютно на любую современную технику вплоть даже до пикапа наша продукция это средство связи для тактического звена управления войсками. Предприятие разработало 22 образца новых, новой цифровых техники связи и поставило их на вооружение. У нас есть линейка УКВ станций, линейка КВ станций и каналообразующие устройства, которые позволяют установить на пунктах управления локальные вычислительные сети. Мы полностью готовы решить вопрос обеспечения подразделения до бригады включительно. Нас привели сюди наші офіцери вихователі Це дуже гарна виставка, дуже повчальна. Ми побачили новітню, новітню техніку, яка буде, сподіваємося, на озброєнні в нашій країні. Здесь представлена самая маленькая модель, которую мы могли сюда привезти. Это э, прототип, скажем так, беспилотного катера. Э, собственно говоря, это как э, базовая платформа, которая оборудуется дополнительным оборудованием различного класса в зависимости от назначения и выполняемых задач. В комплектации британского проекта это было бы около 3 миллионов фунтов стерлингов. В варианте с украинским оборудованием, возможно, мы ожидаем раз в 10 дешевле. Бусенична пожежна машина на базі Т-72. Її унікальність складається в тому, що об'єм води, який вона здатна перевозити, складає 20 кубічних метрів. Довжина струї, з якою вона може гасити пожар, становить 100 метрів. Машина здатна гасити пожежу піною на відстані до 40 метрів. Одним из нашей новой продукции является мобильный блокпост. Идея блокпоста появилась после того, как мы посмотрели информацию по телевидению о том, в каких условиях находятся наши бойцы на этих самых блокпостах. Основная задача этого блокпоста ⁇ это создать определенный уровень защиты людей, находящихся в нем, то есть от стрелкового оружия, не бронебойного и создать определенный уровень комфорта, то есть защита от атмосферных осадков, обогрев. Как опция к этому блокпосту предлагается также комплект противокумулятивной защиты. Нам в течение двух с половиной месяцев, двух месяцев обещают технику. Никакой техники нет. Если люди нам дают легковые машины, чтобы мы могли ездить, техники вообще никакой. И вот нам сейчас ехать, и мы не знаем, на чем ехать. Просто я посмотрел на эту технику, сфотографировал. Я приеду сейчас в подразделение, покажу ребятам, какая техника Зесты, а на чем нам приходится. Даже используя ту технику, которая есть на складах, я знаю, есть она в большом количестве в Министерстве обороны, да, именно на складах Министерства обороны. Даже ее применение оно будет очень-очень полезным. Даже если они не имеют возможности ремонтировать ее, не имеют возможности модернизировать, я знаю, мы имеем группу волонтеров, в частности, в нашем фонде. Я могу сказать, что здесь я не слышал за два дня ни одного критического от бойцов. А слова благодарности? И когда человек здесь стоит и говорит, спасибо, ваша пластина выдержала бронебойную пулю, да, она раскололась, но осталась в пакете, ну, это приятно. А о том, что оно пробило или стало виной ранения, или то, чего я не хочу говорить, таких фактов нет. Бачимо, окрім українських виробників, тут представлені Польща, Нідерланди, Чехія, Індія, Лівія. Відсутність російських стендів, які минулого року ще були, тут питань не викликає. Очевидно, что увеличился масштаб и качество самого мероприятия, и увеличилось количество участников. Я связываю это с тем, что изменилась философия вообще перевооружения в Украине. И это мгновенно почувствовали иностранные компании, которые здесь, в общем-то, гораздо сильнее представлены, чем раньше. Ми представники індійського виробника засобів протикульового захисту для особового складу. Тут представляємо шоломи, вкладки, бронежилети, щити, зокрема, свою технологію шостого покоління, гнучку пластину на 40% тоншу і легшу. Експозиція польських виробників цього року така ж велика, як минулорічна. і ми привезли вироби, які можуть зацікавити Україну. Це безпілотники, вогнепальна зброя, оптика, бронежилети та продукція, яку дозволено продавати тут. Ми производимо снаряження, уніформу для сіл спеціальних операцій. В принципе, бренд молодой, около трех лет, но мы работали с многими спецподразделениями СНГ, имеем большой контракт с Казахстаном, сейчас работаем с поляками, с сербами и, в принципе, много интереса к нашей продукции, ну, вообще за рубежом, мы получаем много откликов. И люди хотят это покупать. Фирма, которая э, помогает батальону морской пехоты с обмундированием, экипировкой, пригласила меня как представителя батальона э, на их выставку. То есть рассказать о том, как прошло испытание их обмундирования э, за период с мая по сентябрь э, в нашем батальоне. Каждый стенд на этой выставке он показывает определенную расцветку формы для определенного ландшафта. Допустим, вот это более осенний вариант. Ребята из «Один групп» пообещают, планирует планируют нас одеть в эту форму. Это был репортаж с международной специализированной выставки «Зброя и безпека». Наступный выпуск будет присвящен авиасалону «Авиасвит».